Последние 5 минут дня перед сном – это самые важные 5 минут вашего дня. Вы отправитесь в свое подсознание на следующие 8 часов и будете там мариноваться все это время. Перед сном вы можете сделать одну из двух вещей. Вы можете думать о всем том, что вам не понравилось за день, что не сработало, что вас разочаровало, что вы ненавидите. Потом вы проснетесь, и ваше подсознание начнет предлагать вам возможности, которые соответствуют всему тому негативу. Или используйте эти последние 5 минут, чтобы запрограммировать себя на то, что вы здоровы, вы удовлетворены, вы спокойны, на любовь к себе. Таким образом, когда вы проснетесь, подсознание, которое не может отличить мысли от реальности, поможет вам быть более счастливым, энергичным, богатым и успешным. Но если же ваше подсознание запрограммировано на то, что у вас ничего не выйдет, то так вы и проживете всю свою жизнь.